Давайте вместе помолимся еще. Хорошо, согласны?
в Твоей любви. Я буду видеть чудеса Твои. В Твоем законе воля моя. Буду вечно прославлять Тебя. Я буду жить всегда в Твоей любви. Я буду видеть чудеса Твои. В Твоем законе воля моя. Буду вечно прославлять. Господа, в сердце Он моем всегда. Воспою Ему хвалу за счастливую судьбу. Буду славить Господа, в сердце Он моем всегда. Воспою Ему хвалу за счастливую судьбу. Спасение мое за прекрасные дела. Буду славить Господа. La la la
Хвала Тебе, мой Бог, хвала. Хвала Тебе, мой Бог, хвала. Эй, эй, эй! Эй, эй, эй! Аллилуйя! Yes! Glory! Аллилуйя! Иисус достоин всей славы. Там так же горячо, как и здесь. Там сзади так же горячо, как и здесь. Да? Аллилуйя! Слава Господу! Принимайте больше! Принимайте больше! Аллилуйя! Аминь! Аллилуйя! Вы знаете, что время сегодня запасаться маслом. Время сегодня запасаться маслом, друзья. Я не хочу быть в числе дев неразумных или глупых. Я хочу быть разумным. Поэтому, что бы мне это ни стоило, я хочу масла. И не важно, что будут думать другие люди. Я хочу быть готовым, чтобы встретить жениха. Потому что Библия говорит, что готовые вошли вместе с ним. Поэтому мы не прохлаждаемся здесь. Мы на самом деле, друзья, запасаемся маслом. Аллилуйя! Мы запасаемся маслом. Масло течет сегодня. Как хотите это назовите. Новое вино, река, огонь. Это все один и тот же Дух Святой. Это масло. И вы мудрые люди, если вы на этом месте. Поэтому принимайте масло, друзья. И есть то, что мы должны сделать. Масло течет. Его нужно принять. Аллилуйя. С момента, когда Дух Святой сошел на 120 учеников, река течет. Река течет. Просто не все люди, они входят в эту реку. Есть большая разница стоять у реки или быть в реке. Некоторые стоят у реки и смотрят на тех, которые в реке, радуются, наслаждаются. Просто они думают, какие странные эти люди. А те, которые в реке, говорят, Боже, какие они странные. И такое впечатление, что церковь разделилась, и друг на друга. Те, которые в реке, смотрят на тех, которые у реки. Говорят, какие они странные. А те, которые не в реке, на тех, которые в реке, говорят, какие они странные. Аллилуйя. Друзья, знаете, но река – это символ Духа Святого. И лучше быть странным в реке Духа Святого, чем быть странным вне Его присутствия. Лучше быть странным в реке Духа Святого, чем странным вне Его присутствия. Это то, что Иисус сказал. Мудрые не те, кто считает себя мудрыми. Мудрые – это те, кого Он считает мудрыми. Это те, которые в реке. Вы понимаете? Лучше быть странным в глазах мира и быть принятым в его глазах. И неважно, какого мира. Поймите, больше всего странными считает религиозный мир нас.
Потому что мир, который вне религии, он говорит: ух ты, какие классные, какие интересные люди, какие счастливые. Мы, наоборот, привлекаем мирских людей. Вы понимаете? Мир, наоборот, говорит: я хочу быть с этими веселыми ребятами. Я хочу быть с этими радостными. Аллилуйя! Что у них есть такое? Река привлекает мир, но река отталкивает религиозный мир. Аллилуйя! Аллилуйя! Вы смотрите на меня, как будто я странный. А я смотрю на вас, как будто вы странный. Аллилуйя! Друзья, добро пожаловать в реку. В огонь, в елей, в масло, в что угодно. Добро пожаловать в Его присутствие. Оно действительно опьяняет. И в этом я действительно сейчас наполняюсь, я становлюсь пьяным. Она знает просто, когда я становлюсь пьяным. Она точно знает, когда я становлюсь пьяным. Потому что она видела меня пьяным, когда я был без Иисуса Христа. Но когда я начал бы ходить с Иисусом Христом и начал исполняться другим духом, духом не мира, а духом царства, она говорит: слушай, то же самое, те же самые глаза, я точно знаю, она точно знает, когда я пьяный в духе. Аллилуйя. О чем я? Вот тут просто бывает вот такое. Ты начинаешь говорить, и ты мысль теряешь. Я действительно наполняюсь Духом Святым. Это вообще-то то, ради чего мы вообще-то пришли к Богу, друзья. Вы знаете, что мы пришли к Богу не ради того, чтобы прочитать Библию. И поймите меня правильно, я не против Библии. Но Иисус умер на кресте не за теологию. Иисус умер на кресте, чтобы вернуть нас во взаимоотношения с Отцом. Во взаимоотношения с Отцом. Друзья, читайте Библию, и вы увидите, что у Адама не было Библии. Но у Адама были отношения. И грех пришел и убрал нас из этих отношений. Иисус пришел, чтобы вернуть нас в эти отношения. Иногда мы просто забываем, почему мы потеряли связь с Богом. Поймите меня правильно, это не из-за того, что я перестану читать Библию. Из-за того, что я перестану иметь отношения с Ним. Потому что, когда я имею отношения с Ним, Библия становится для меня хлебом, сошедшим с небес. Я не могу не читать ее, когда я имею отношения с Ним. Отношения с Ним пробуждают голод по Его Слову. Аминь. Это то, в чем мы нуждаемся. Нам нужно просто понимать, ради чего умер Иисус. Чтобы вернуть нас во взаимоотношения с Отцом. И наше христианство начинается именно из-за отношения с Ним. Аллилуйя. Кто-то уже понял и начинает пить. Я согласен. Пора пить. Arriba, как Бог Я даст. вообще-то вышел представить Arriba. Дэна Слэйда. О, аллилуйя. Вы знаете, в Боярке мы вызвали свидетельствовать одного брата из Прими. О, И он вышел, и он посмотрел на нас, как мы на Украине пьем.
Он говорит, вы знаете, у нас в России пьют по-другому. Он говорит, у вас тут кружками пьют, у вас бочонками пьют, а у нас воронками пьют. И он говорит, хотите, говорит, по-русски выпить? Говорит, сделайте воронку. Леечку по-нашему, если вы поняли. И попросите, Господь, наполни меня. И если, знаете, проходимость леечки не очень, вы можете качнуть эту леечку. Вороночку просто, знаете, качнуть. Ай-яй-яй-яй. Аллилуйя! Аллилуйя! Слушайте, мне нравится святой беспорядок. Arriba! Святой беспорядок. Но это Божий порядок. Божий порядок. Дэн как виночерпий пошел сейчас. Он как виночерпий. Просто я вижу, как Дэн как виночерпий пошел. Это время наполняться маслом. Мы позволяем Духу Святому быть Богом. Аллилуйя. Слушайте, ну разве вам не хочется быть на вечеринке Духа Святого? Я знаю, есть разные времена в жизни. Но если Господь дает нам излияние Духа Святого, надо не пропускать, нужно пить. Аллилуйя! Аллилуйя! И не волнуйтесь, друзья, те, которые тут стоят и смотрят просто. Вообще не переживайте. Дух Божий тоже касается. Просто тоже касается вас. Он касается вас. Просто принимайте по вере. Все, что мы делаем во взаимоотношениях с Богом, мы принимаем это по вере. Через веру. Просто мы соглашаемся, и мы говорим: да, Господь, я просто принимаю, я просто принимаю, я просто принимаю. И все. Просто принимайте, просто принимайте. Мы разные, просто принимайте. Но это меняет жизнь. Это меняет жизнь.
нас навсегда, когда Он приходит в нас, пребывает в нас и делает через нас. Аллилуйя. Дэн говорит, чтобы я продолжал говорить, или чтобы они спели что-нибудь, Дэн. Мне уже хорошо. Дэн, знаешь, меня посетила мысль, если бы мы продолжили конференцию в Бойерке еще на несколько дней, что-то произошло невероятное. У меня было чувство такое, что народ уже был готов к чему-то, что-то очень серьезному. Аллилуйя. Друзья, я хочу что-то сказать. Вау! Вы знаете, позавчера Ариба! Джон и я, и Гвэн, и Марк Дюпонт, мы смотрели видеоклип от, я не знаю, 19 лет назад, когда слово выражения Кеннет Хейген, что вино просто зашел на их конференцию. И Кеннет Хейген стал очень пьяный. Как пьяный 10 раз больше, чем бывает у Володя. И даже у меня. Да ты что, я был удивлен. Ариба! Кеннет Хейген, слово вера. И они все там были с костюмами и галстуками. И приличные, классно этого кафедра, и инструменты везде, как самая лучшая. И просто Бог зашел на их конференцию. И Хейген был очень пьяный. Но один брат на это собрание сказал вот так. Ариба! Нет. Извините. Ай! Он сказал, Ариба, что он учил урок, когда он сначала слышал о крещении Духу Святому. И было два причины, потому что люди не приняли крещение Духа Святого и говорили на язык. Первая причина они не получили, и чтобы у них не было вера, что это возможность для них. Что язык, что это? Это сколько странный, и от Библии, я не понимаю это, у них не было вера. Но когда шел вера, это помогало, что они приняли это дар Духа Святого и говорить на язык. Ариба. Это первая причина, они не приняли. Ариба! И потом второй. Что, когда они спросили крещение Духа Святого, что, how do you say yield? Они не подчинились к присутствию Божьему, когда Дух Святой зашел на их жизнь, и на их язык, и на их тело. Они не подчинились. Ариба. Понятно? Поэтому он сказал, вот это то же самая ситуация, как здесь. Что вино идет, присутствие Божье, слава грядет. И это то же самое, два причины, потому что люди не могут принять. Ариба. Сначала, что это не вера, у них не было вера, и не думал, что это для меня,
или они не как-нибудь. Я не знаю, но как-нибудь. Это вам лично сейчас начинается. Как-нибудь надо подчинять. Надо подчиниться. Надо подчиниться. Как-нибудь. Ты знаешь, ты думаешь, что я родился так это? Что я шел от мамы и начинал, и да, кажется, я баптист вообще. У меня был степень теологии, и греческий, еврейский мы смотрели чуть-чуть, и остальное. Но когда Бог зашел, Бог меня учил, что как-нибудь надо подчиняться. Arriba. Понятно вам? И даже если я стою здесь, ты знаешь, я приеду до церкви, чтобы не поднимать мои ноги, хорошо? Это не мой цель, когда я как лидер в церковь приду на церковь, и чтобы... Я хочу быть в церкви, что я могу поднимать ноги. Меня лично. Это не мой цель. Я приеду, чтобы учить Слово Божье. Arriba! И быть в присутствии Божьем через поклонение. Но иногда начинается это штуки. Странные. Основа для меня. И я выучил, что мне надо подчиниться его присутствию, который рядом меня. И что урок, который я учил через много лет, пребывающий в это пробуждение, в это речное движение, что тогда я подчиняюсь, что Дух Святой сойдет, Он грядет, река начинает течет. И на мою жизнь, и на мою душу, и на людей вокруг меня. И это большая честь для меня, что люди вокруг меня можно чувствовать Слово Божье. Но ты знаешь, что лучше, что вы чувствуете Слово Божье, это что я чувствую Слово Божье. Лично. Это для меня. И я это люблю. И я знаю, что когда мы будем на небеса, это баптист, и пятидесятый, и католик будет меня. Вы были прав там. Arriba. Мы здесь только сейчас чуть-чуть тест. Пробуем слава Божья. Поэтому мой совет сейчас. Arriba. Мой баптистский совет сейчас. Arriba! Чтобы чуть-чуть, как ты хочешь лично, как-нибудь подчиниться, чтобы ты подчинился Дух Святой, который здесь, в этой зале сейчас. Он здесь. Конечно, я могу учить, но у нас уже было хорошее учение сегодня утром. Классное откровение. Arriba. Может быть, Бог хочет, чтобы мы чуть-чуть пили и чувствовал на наше тело и наша душа Его слава. Arriba! Поэтому подчиняйтесь. Группа прославления. Давай. Arriba. Играем. Как вы знаете, это какой-нибудь хороший песни, a drinking song. La vie.
Ариба. И вы думаете, что это просто детский. Я скажу, от этого ты становишься святой. Святой. Неемия сказал, не плачет, потому что сегодня это святой день. И поэтому пусть радость Господа будет твоя сила. И это святой. Это святой. Никогда ты платишь всегда, но это радость, это сила, радость становится ваша сила и святость. И это помогает вас практически. Мне надо святость. Мне надо сила святость. Моя душа, моя тело, мои глаза, мой разум, мое представление, надо это святость. Но сила это святость, это радость. Это не мой радость, или не радость Дэн Слэйд, или Джоном Арноттом, или Володя. Это не от моей личности, это от личности Иисуса. Библия говорит, от Его полноты мы все принимаем. От Его полноты. Правильно? Полноты. Мы все принимаем. Он полный радость. И иногда Он хочет, чтобы мы слышали Его полноты истины. И иногда Он хочет, чтобы мы принимаем Его полноты радость. И истины сделает нам святой. И радость тоже сделает нам святой. Ариба. Это не моя идея, это Божья идея. Это не идея Джона Арноттом, 94 год. Давай сделаем пробуждение радость. Мы не знали, что происходит вообще. На календарь воскресенье, проповедь и четверг пробуждение радость, которое будет длиться 12 лет. Это не наше расписание. Бог это сделает. Ариба. Благословение вам. Подчинитесь. Подчинитесь радость Божьей. Его святой. Ариба. Везите меня домой и положите в кровать. Да. Если прямо